Да, водичка сегодня прозрачная. Она, в принципе, всегда здесь прозрачная. Привет, друзья. Все тянет. Ну что, вот и долгожданная подводная охота. Сейчас мы будем изведывать вот это вот озерцо. Да, водичка уже холодненькая. Но ничего, я в костюмчике, в семерочке, так что не сильно не замерзну. Да вообще не замерзну, я думаю. Забыли бокс. Вот сейчас брательник побежал за боксом от камеры. Ну и начнем тогда уже погружаться. Покажу вам, как у нас здесь обстановочка. Какая здесь красота на дне. Здесь глубина порядка 6-7 метров этого озера. Так что скоро погружаемся, друзья. Сейчас я одену ласты, ремень, ружье возьму. И все, и поплывем. До связи под водой.